привет! В эфире блог со стремянки и я, Ирина Наумова. Кому тут новостей из мира дизайна? Матрешка от Натальи Водяновой, акустика в стиле панно и ковер, напоминающий место преступления. Интересно? Тогда за мной! Супермодель Наталья Водянова создала коллекцию детской мебели, получившую символическое название «Матрешка». В линию вошли базовые предметы мебели – кровати, тумбочки и прикроватные столики, а также ковры и полки в форме матрешек. Часть средств, вырученных с продажи, пойдет в благотворительный фонд Натальи. Когда доброта и талант сходятся воедино, тогда и получаются такие красивые и милые вещи. К следующей новости. Вдохновившись формой пчелиных сот, дизайнеры студии Bang & Olufsen создали звуковую систему BioSound Shape. Пользователи могут установить до 44 плиток с динамиками в одном блоке. Цвета варьируются от классического черного до зеленого и розового, что дает возможность создать неповторимую акустическую систему. Удивительно, как прогресс дарит возможность не только слышать музыку, но и украшать ей свой дом. И, наконец, третья новость. Дизайнер Джерард Пакс разработал новый рисунок ковра для современного интерьера. Ковер является результатом графического эксперимента, вдохновленного светом от потолочной лампы. Он создает эффект тени, даже когда источник освещения выключен. Ковер а-ля место преступления. Решение, конечно, необычное, но зато теплое, ведь это натуральная шерсть. Кстати, о тепле. Вам не кажется, что в последнее время его поубавилось? К счастью, есть способ его добавить. Поговорим о каминах в интерьере. Огонь всегда привлекал человека. Вид пляшущего пламени очищает сознание от негатива. В душе возникают приятные чувства, ощущение спокойствия, умиротворения, комфорта. Как приятно сидеть возле камина, слушать, как трещит дерево, ощущать тепло и уют домашнего очага. Особенно если за окном темная и сырая погода, снег и мороз. И вот при этом всем к каминам относятся как к предметам роскоши. На самом деле установить камин могут позволить себе многие. Главное выбрать тот, что подойдет вашему жилищу и бюджету. Дровяной камин можно подобрать к интерьеру в любом стиле. Такие камины бывают каменными и деревянными, в стиле старой доброй Англии, или же наоборот современными, такими, что идеально впишутся в лофт, хай-тек или модерн. Выбирайте тот, которому лежит ваша душа. Вот только позаботьтесь о качестве материалов и монтажа. Доверьте это профессионалам, а не любителям. Если все сделать правильно, с дровяным камином можно даже устраивать домашние барбекю. Но догадываетесь, в чем подвох? Да, в обычной квартире камин не установить, кроме тех сталинок, в которых буржуйки были спроектированы изначально. Но есть и хорошая новость. Можно выбрать камин электрический. Устанавливают электрокамины в квартире не только с целью украшения интерьера, но и для обогрева. Обогрев осуществляется по принципу инфракрасного излучателя или тепловой конвенции. В первом случае тепло распространяется, нагревая предметы, а во втором нагревается воздух. Инфракрасный обогрев считается предпочтительным, так как он не сушит воздух. Современные электрокамины для квартиры могут по форме имитировать классические дровяные камины, то есть они могут быть снабжены фальш-дровами из полимерного материала. Преимущества электрокамина очевидны. Это и доступнее, и удобнее, и безопаснее. А еще никаких заморочек с копотью в доме и регулярной чисткой дымохода. Его даже можно по дому перемещать. Определиться с внешним видом очень просто. Для лофта подойдет камин с имитацией кирпича. В этно впишется камин с керамической плиткой. Ну а для строгой классики подойдет камин с имитацией красного дерева. Давайте рассмотрим 3 интерьера с электрическими каминами. Третье место уже на экране. Вот яркий пример того, как камин вписывается в современный интерьер. Уютно, но в то же время очень стильно. Вот только такое количество места есть не в каждой квартире. За это только бронза. Следующий интерьер мечты выполнен в серой гамме. Решение более классическое, чем предыдущее, но от этого оно не теряет свою актуальность. Язык не поворачивается отправить его на второе место, но все же есть кое-что, что понравилось больше. А вот и наш фаворит.
Скромная, но лаконичная гостиная в серо-лиловых тонах. Мне нравится, что здесь нет никаких лишних линий, и в главной роли выступает стихия, пусть даже и искусственная. Поверьте, это решение не будет смотреться пустым, когда вы обживете интерьер квартиры. Если бы мы говорили о дровяных каминах, я бы озвучила вам целый список правил под запись. Настолько с нами все серьезно и непросто. Другое дело электрокамины. Просто поедем в магазин и подберем те, что понравится. Установка настоящего камина предполагает массу хитростей, а с электрокаминами все проще. Смотрим и берем тот, что понравится. Этот красавец – образец английской классики. Хотите почувствовать себя Шерлоком Холмсом из советского сериала? Берите его, не ошибетесь. Или вот его собрат с красивой резной рамой. Здесь, конечно, имитация дерева, но вот тепло и ощущение уюта и даже треск поленьев самые настоящие. А вот такой камин просится в интерьер посмелее, в современную классику, к примеру. Смотрите, как объединены два противоположных стиля. Дерево здесь от классики, а имитация камня от лофта. А мое сердце покорил вот этот образец. Он угловой и не займет много места, а уж насколько более стильно смотрится в сравнении с обогревателями. Думаю, такой камин идеально бы вписался в интерьер девичьей комнаты. Родители, вам на заметку. Ну а для тех, кто дорожит каждым сантиметром площади, есть вот такое изобретение. Это биокамин. Выглядит стильно, согласитесь? Можно оставить в таком виде, а можно и оформить специальной рамой из пожаробезопасных материалов. Но тут обязательно проконсультируйтесь со специалистом. Вот и все. Делайте свой дом уютным и не забывайте смотреть блог со стремянки. С вами была Ирина Наумова. До скорой встречи!